Ограничивающее убеждение, что партнер обязан знать мои потребности без слов, рождает разочарование и обиды. Ожидание, что другой угадает, мешает откровенно говорить о себе и разрушает близость. В итоге оба чувствуют непонимание. Вот как это убеждение ограничивает и как его изменить. Первое. Ожидание телепатии. Решение: партнер не читает мысли. Озвучивай желание прямо и доброжелательно. Второе. Накопление обид. Решение: не жди, пока догадается. Скажи сразу. Так проще. Третье. Пассивность в общении. Решение: инициатива – твоя ответственность. Чем яснее, тем лучше. Четвертое. Идеализация отношений. Решение: любовь – это не магия, а сотрудничество и диалог. Кстати, пока обдумываешь, как сказать о своих желаниях, закажи такси по QR-коду наверху и устрой откровенный вечер вместе. Пятое. Чувство, что не ценят. Решение: попробуй озвучить просьбу и увидеть реакцию. Чаще она теплее, чем ты думаешь. Шестое. Обесценивание усилий партнера. Решение: он старается как умеет, помоги понять тебя лучше. Седьмое. Потеря доверия. Решение: честный разговор укрепляет доверие, а не разрушает. Восьмое. Страх показаться требовательным. Решение: твои потребности важны, и говорить о них нормально. Новое полезное убеждение: партнер не обязан угадывать, но с моими словами он точно поймет. Подпишись на канал, если выбираешь честность.